Всем доброго дня, здравствуйте. Несмотря на голос, очень хочу сегодня записать это видео для вас, потому что речь пойдет о важной информации. Многие из вас уже начали снимать квартиры и находить жилье в Берлине. Что же делать для того, чтобы защитить себя с юридической стороны? Сегодня поговорим об этом. Поехали! Огромное количество берлинцев снимают квартиру, снимают свое жилье. И это великолепно, если отношения с управляющей компанией хорошие. Но что же делать, если отношения в стадии конфликта, если отношения сложные, а вы всего лишь небольшой квартиросъемщик, снимаете небольшую квартиру и имеете дело с огромной организацией. Ответом на вопрос, что же делать в сложной ситуации с арендодателем, берлинцы начали заниматься более ста лет назад. Берлина ⁇ Митер Феррайн это Ферайн. Помните, мы снимали видео о Ферайнах. Это организация, которая возникла именно для того, чтобы решать такие проблемы, для того, чтобы помогать людям, которые снимают жилье, решать конфликты и представлять их интересы в отношении квартир. 135 лет назад Берлина Митерфирайн состоял из 6 тысяч членов организации. Сегодня в состав Берлина Феррайн входит более 180 тысяч человек. Все они получают квалифицированную юридическую помощь и ответы на свои вопросы, которые касаются аренды жилья и квартиры. Какие услуги предоставляет? членом своей организации Берлина Мита Феррайн. Самая главная и первая услуга – это личная юридическая консультация относительно ситуации, в которой вы оказались. Такая помощь может оказываться лично, вы можете прийти на консультацию, либо вы можете позвонить или написать имейл, вам всегда ответят на ваш запрос. Очень важной услугой является коммуникация от вашего лица перед управляющей компанией, с арендодателем или с ведомствами. Также Берлина Мита представит ваши интересы в суде, если вдруг у вас возникла такая ситуация. Берлина Мита Феррайн также поможет вам в урегулировании споров и конфликтов, которые могут быть не только с управляющей компанией, но и с вашими соседями. Также, если вам необходима экспертная оценка всего, что касается вашей квартиры, вы также можете обратиться за рекомендацией специалистов Берлина Мита Феррайн. Также Берлина-Митер Ферайн выпускает очень интересные брошюры, информационные материалы, экспертные оценки, касающиеся рынка жилья и недвижимости в Берлине. Очень интересно посещать их экспертные мероприятия. Ознакомьтесь на их сайте. Итак. Стать членом организации для того, чтобы получить такую важную экспертную юридическую поддержку, совсем нетрудно и доступно. Стоимость членского взноса регулярная составляет всего лишь 9 евро в месяц. Для людей, которые получают социальную помощь, это всего лишь 4 ,50 евро 50 центов в месяц. Ссылку на сайт Берлина Мида Аферайн мы оставляем вам в описании к этому видео и в комментариях. Обязательно поделитесь этим видео со своими знакомыми и друзьями, кому это необходимо. Оставляйте свои комментарии под видео, ставьте нам лайк и пометайте. Все будет доброе!